Традиционное новогоднее поздравление новосибирскому народу от Деда Мороза. Дорогие новосибирцы и гости нашего города, Новосибирск в этом году является новогодней столицей России. А столица это вам не фунт изюма, не хвост собачий и даже не хухры-мухры. Новогодняя столица ко многому обязывает. Ну, во-первых, в эту ночь все взоры россиян будут направлены именно сюда, на нас. Значит, мы должны что? Вести себя особенно по-новогоднему, улыбаться в 10 раз шире, чем обычно, думать о хорошем в 20 раз чаще, чем обычно, надеяться на лучшее в 30 раз сильнее, чем обычно. Кто может, пусть перевыполнит этот план. Если у кого-то вдруг нет новогоднего настроения, то пусть скучает потом, когда мы перестанем быть новогодней столицей. А покуда мы столица, всем придется навеселиться, да. Мы должны быть законодателями праздника, а то, знаете, есть такие настроения, как будто у нас уже все не то. Новый год уже не тот, елки не те, Дед Мороз уже не тот, даже каток уже не тот. Перед оперным театром был у нас. Не той формы, чтобы со спутника им любоваться, не того размера, чтобы хвастаться высоким мастерством скольжения. А что в итоге? Решили никакой каток не заливать? Чтобы никто не мог нас упрекнуть в том, что мы заливаем каток не по ГОСТу? Нет. Не в сибирском характере отступать от заливания катков. Особенно зимой. Вот сюрприз. На Михайловской набережной у нас теперь открыт самый длинный каток в России, а возможно и в мире. Кстати, очень символично, что Новосибирску в 2023 году исполнится 130 лет, и каток протяженностью 1300 метров как бы символизирует путь развития нашего города. Очень длинный и скользкий, нет, правильнее сказать, очень гладкий и очень красивый. С таким катком, как у нас, мы запросто попадем в Книгу рекордов России. Да. Новогодняя столица, как говорится, можем себе позволить. Ну, опять слышны возгласы. Все не то, все не так. Бабы уже не те, ну, в смысле, снежные. А я возражу. Новосибирский об этом позаботился. Со 2 января у нас будет проходить фестиваль снежных баб. Любимых снежных скульптур всех детей в мире. Так что, снежные бабы, готовьтесь к фестивалю, да. Все для вас. Да, ну что же, друзья. Хватит болтать, пора вам уже послушать мое новогоднее поздравление. Я хочу пожелать всем нам, чтобы в новом году наша жизнь стала, если не еще лучше, то хотя бы еще краше. Чтобы любовь и доброта просто наполнили всех нас до краев так же, как это шампанское наполнило мой фужер. С Новым годом! С новым счастьем! С Новым годом всех нас! Ура! Ура! Ура!